Значит, сегодняшний спектакль самый безответственный и веселый спектакль на Новый год, который мне удавалось когда-либо сделать. Вернее, не удавалось сделать. Значит, спектакль по мотивам э, пьесы Крылова «Урок дочкам». По мотивам, потому что Слова будут актерам приходить как бы на ум. На, на ум, на сцене, прямо здесь. То есть как бы можете им подсказывать, О, э, давать свои версии, <laughs> варианты ответов, если у них будут какие-то затруднения э, в ответе. <смех> <смех> Значит, пьеса называется Урок дочкам. Э, очень педагогическая пьеса. И если наши старые, старшие, старшие девочки э, по, э, Извлекут из этой пьесы для себя какой-то урок, значит, в целом идея удалась. Вот, ну еще хочется отметить звездный состав этого спектакля, настолько звездный, что даже слова, действительно, они вот уже где-то там на подсознании у них записаны. Это звезда экрана впервые в главной роли, нет? Нелли Пичугина и Кристина Кононенко. профессионалы на сцены. Дебют этого сезона. Это сестры Арсентьева, да, правильно я произношу Это Алина и Диана. И, конечно же, заслуженный артист этой сцены, заслуженный артист заслуженные артисты нашей сцены. Это Есин и Марк. Марка, я бы сказала, любимцы. Кушать поздно. Я думаю, что главная часть спектакля уже удалась. Вот, а все, что будет дальше, посмотрим. Так, внимание.

Даша! Вначале ну, я увидела здесь ребятам моих Да как тебя занесло-то в такую глушь? Да что <свеч> ты здесь? <свеч> да как ты здесь? А, ну, я тебе это не могу, Да ведь ты же оставалась в Петербурге. Да ведь ты была моя волосы. Да что же ты <свеч> здесь делаешь? А как ты здесь? А, подожди, подожди, подожди. Эдак мы до завтра не расскажем друг другу, что с нами случилось. Надо бы чтобы сперва один из нас, потом другой, рассказали нашу историю с самого начала, с того момента, когда мы, хоть люди и вольные, и промышленные решили, что денег у нас нету, и пустились в каждую свою сторону для того, чтобы заработать этих денег, собственно, себе на свадьбу. Мы узнаем, собственно, что с нами случилось, и смог не знать, кто нибудь заработать эти деньги-то, собственно говоря, уже. Да. Да, давай я начну. А, нет, подожди, подожди, я начну. А ну ты не нет, поверишь, давай, я. Я начну. Я же скажу, Я в Москве. Ты чудеса услышишь, и я из Москвы. Так нет, я! Тут то, то, я! Соборщи, я закончу. Я, вернувшись из Москвы, отправившись вместе с честным в Петербург, да, мы встретили следующую картину, там, любовь. Ну, конечно же, не со мной, да, действительно, к сожалению. Не... Карты, деньги, женщины. Да, <laughs> Вымутили кошелек его до дна. И вот теперь мы на самом легком ходу едем представляешь в армию бить бусурман остановились в этой деревне, барин занимал немножко, я пошел прогуляться по деревне и угадай, встретил таки тебя, моя дорогая Дашуля. Ну не чудо ли, а? Всего да. ты чудес. Ма, Даша, да меня, да на всем скаку, с облучка сбрасывала раз в десять, а может и пятнадцать. И я себе ни руки, ни ноги, ничего не сломал, представляешь себе, а? Ну не чудо ли, а? Ну а у тебя бы да, как дела? А, а я принялась к тебе жнемам господар Гекарвы. И все. И мы приехали в эту деревню хм, Даша, да если тебя Славучка 10 раз не сбрасывала, ты то ты, у тебя то ты. и чудес меньше моего, собственно. Но, скажи мне, порадуй меня хотя бы хотя бы одним чудом. У тебя деньги есть? А у тебя! В моих карманах такой простор. Хоть выпись. Ну, Семенушка. Да. А -а -а -а. Затянулась. Эх, затянулась. Ребенок плачет. Горе, да. Сколько золотых дней потеряли? Даша, да? Дней бы-то ничего. Да это не изворот. Ведь люди же богатеют как-то. Ну а твой барин, он... Моего барина худжомом жу сейчас. Его ни рубля из него не выдаешь. Ну а твои господа да как? <сц��> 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 <«Мухру> Мои барышни в городе были бы плавы. Ага. Они с утра до вечера разрешают. по модным лапком то, то закупали, другое закупали что не день, то модное, что, что не день, то новая шляпка, что не бабу, то новое платье. Ну Но а как меня в город за уборами посылают, так мне бы от них чего-нибудь поперепала. Хм. Да что -то. Да такие горничные, такие барышни, для расторопных горничных подлинно клад. Если будешь себя все правильно делать, уже следующей весной домиком заживем, я тебе обещаю. Да что Да такие горничные, такие барышни, для расторопных горничных подлинно клад. Если будешь себя все правильно делать, уже следующей весной домиком заживем, я тебе обещаю. Да в том-то и дело, что нам здесь зимовать придется. Да, да как зимовать-то? Да так, да, видишь ли, барин, были мои воспитанные, последний лад. А тут барин вернулся со службы и велел к себе пригласить, привезти привести дочек, полюбоваться ними до свадьбы. И вот, и только приехали они в дом, как поставили весь дом вверх дном. Таких нервсей пригласили, что бедный парень вокруг них шатался, как возле Вавилонской башни. Не знаю, чего говорят, почему хохочут. Ну, наконец, вылечивая терпения, привез их сюда, в эту деревню. И как ты думаешь, он вздумал их наказать? Да неужто заставил модниц учиться деревенскому хозяйству? Да, ну тогда посадил их за книги до да, за пяльца. Хуже. Да, так, ну, я не знаю, заставил изнурять их модную плоть, так сказать, на... хлебом. Да водою. И того хуже. Без хлеба оставил. Он что? Изер. А вот Изер собрался. Был лучше, и того хуже. Ну, даже я право слово. Не знаю, что хуже побоев может быть. Смейся, смейся! А мои барышники языка как без хлеба сохнут. Парень всем в доме. И гостям всем запретил говорить в доме по-французски, чтобы все только говорили по-русски. И представил к ним старую няню Василиса, которая ходит с ними. И докладывает ему, если они выйдут из его повеления. Да неужто в твоих-то барышнях такая прям страсть к иностранным, а? А вот она какая бы, вынули бы последнюю сережку из ушка лишь бы посмотреть на француза. Ага, значит, так. Ну расскажи скажи тогда. А вот щедры ли твои барышни, а? Вот легко ли их прям разжалобить, а? Легко. Вы только не русскими слезами. В Москве у них иностранцы у людей. Денег говоришь, да? Деньги, ой, палки, деньги, палки, как будто бы и то и другое вижу-то, и надежда, манит и даже сразу берегла. Семен, ты что, за же несешь? Решено, да. решено, все сегодня же. Так все сделаем. Следующий же весной домиком заживем. Семен, ты с ума сошел? же можешь побороться за меня? Теперь не моего не хватает.